Вы не поверите, господа, но скоро Новый год. И вы не первые, кому это известно. Быть может, это вам совсем не интересно, но к этой теме нужен правильный подход. Немаловажно всем улыбок накопить и чувство юмора на максимальную отдачу. Ведь только так, друзья, а не иначе, мы год ушедший сможем проводить. Каким бы ни был уходящий год, мы с ним должны по-доброму проститься. При этом нам не стоит торопиться, нам слишком дорог времени уход. Пускай за каждым праздничным столом вновь соберутся близкие вам люди. Пусть Новый год для вас счастливым будет и всех согреет праздничным теплом. Любви и счастья в новом году!